Здравствуйте, ребята! На прошлом уроке мы с вами разбирали звуковую информацию. Узнали, каким же образом звуковая информация попадает в компьютер. Познакомились с понятием таким, как звук. Узнали, что звук – это колебание частиц воздуха, которые регистрируются органами слуха, нашими ушами. Также познакомились с устройствами ввода звуковой информации, такой как микрофон, и также устройствами вывода информации, наушниками и звуковыми колонками. Также познакомились с проигрывателем Windows Media. Сегодня вы узнаете о других операциях, которые можно проводить над звуковыми файлами. Сегодняшняя тема урока – звуковые эффекты и запись звука. Давайте разберем, что такое звуковой эффект. Чтобы это понять, прослушаем две записи. Колобок. Жил-был старик со старухой. Вот и просит старик: Испеки мне, старый колобок. да из чего испечь-то? Муки нету. Эх, старуха. Запомните, как звучала данная запись. А теперь послушаем вторую запись. Жил-был старик со старухой. Вот и просит старик: Испеки мне, старый колобок. да из чего испечь-то? Муки нету. Эх, старуха. Итак, в чем же отличие между двумя записями? Вы, наверное, заметили, что во второй записи звучание изменилось, как будто бы человек, который читал эту сказку, находился в пустом большом помещении, и вокруг него создавалось эхо. То есть голосу добавили звуковой эффект. То есть можно сделать вывод, что звуковой эффект – это усиленный или обработанный звук, который используется для подчеркивания содержания в кино, в играх, в музыке и других сферах. Для этого используют специальную программу аудиоредактор. Аудиоредактор – это программа для изменения звуковой информации. Аудиоредактор содержит инструмент для изменения звука, а также для записи музыкальных композиций, подготовки фонограмм для радио, теле- и интернет-вещания, озвучивания фильмов и компьютерных игр. Аудиоредактором профессионально используют звукорежиссеры. Существует много различных программ аудиоредакторов, например, Audacity, либо WavePad, либо можем использовать стандартные программы звукозаписи, либо записи звука, установленных на нашем компьютере. Для записи звука в компьютер мы используем стандартную программу звукозаписи. Для этого на рабочем столе я перехожу в главное меню «Пуск», захожу туда, перехожу все программы, нахожу папку «Стандартные». Захожу в папку «Стандартные» и выбираю пиктограммы звукозаписи. На некоторых компьютерах написано «Запись звука», например, у меня написано «Звукозапись». Одним щелчком мыши открываю нашу звукозапись. Это получается как диктофон на наших телефонах. Но чтобы использовать эту программу звукозаписи, нам нужно подключить микрофон. Если мы используем ноутбук, то микрофон у нас автоматически настроен. Если мы используем персональный компьютер, нам нужно подключить либо наушники с микрофоном, либо отдельно микрофон. Далее мы можем записать наш звук. Окошко, интерфейс программы выглядит следующим образом. Мы видим маленькое окошко, здесь одна кнопка красная. При помощи нее мы начинаем запись нашего звука, и также при помощи нее мы останавливаем. Попробуем записать. Сегодняшняя тема урока – звуковые эффекты. Теперь нажимаем кнопку «Остановить». Далее мы видим, что автоматически открывается окно сохранения. Нам предоставлен выбор, куда мы хотим сохранить. Например, я выбираю рабочий стол. И как мы назовем наш файл.
Например, назовем, давайте его звук. Мы видим, что расширение у нас стоит уже автоматически, и наш звук будет открываться в звуковом файле, получается в проигрывателе Windows Media. Сохраняем и закрываем нашу звукозапись. Мы видим, что на рабочем столе у нас появился наш файл звуковой. Двойным щелчком мыши попробуем открыть. Сегодняшняя тема урока – звуковые эффекты. Мы видим, что наш звуковой файл автоматически открылся в проигрывателе Windows Media. Аудиоредакторы мы можем использовать не только на наших персональных компьютерах, но также и на мобильных телефонах. Одним из видов аудиоредакторов является наш диктофон, либо звукозапись. Перехожу по иконке звукозаписи. При помощи красной кнопки записи начинаем записывать нашу речь. После записи переходим в список и находим наш звуковой файл. Сегодняшняя тема урока – звуковые эффекты и запись звука. Мы можем здесь редактировать и производить изменения. Например, мы можем увеличить скорость. Включаем. Тема урока – звуковые эффекты и запись звука. Либо также мы можем замедлить нашу запись. Звуковые эффекты и запись звука. При помощи вкладки «Изменить» мы можем также обрезать части, которые нам не нужны. И нажимаем «Сохранить». Один вид аудиоредакторов мы можем с вами посмотреть также на телефоне. Он называется WavePad. Переходим по иконке. Я здесь уже записала аудио. Сегодняшняя тема урока – звуковые эффекты и запись звука. Здесь при помощи меню, которое у нас предоставлено Home, Edit, Levels и Effect, через Effects мы можем добавить эффекты в наш аудио. Например, давайте в эту область добавим эхо. Звуковые эффекты и звуковые эффекты и звуковые. Звуковые эффекты и Мы видим, что на нашем звуке появился эхо.